Ну, игра получилась, наверное, как бы односторонней. Слишком противник, там, насколько я помню, ни, ни разу по воротам не пробил. Вот. Для нас была, с одной стороны, репетиция, хотели выиграть первый тайм, потому что нас ждет игра 22 числа, доигровка с ними. Ну, хотели проверить себя, как, как мы будем выглядеть в течение 45 минут, потом обороты сбавили, провели замены, для того, чтобы распределить силы на вот этот сложный отрезок из семи игр. Вот, ну, в принципе, задачу основную выиграли, победили, и при этом избежав травмы и, ну, можно сказать, малой крови. Скажите, вот тренер согласился с тем, что они давали вам много пространства. Вот, это пространство было получено за счет того, что у них были... Я сыграли я хотел бы игроков в основном составе Николая Ильича за счет того, что все-таки сегодня очень у нас получалась комбинационная игра. Мы, в принципе, такую картину видим на протяжении всех игр на дне параллельнее. Мы легко доходим до опасных зон, до расстояния 25-30 метров от ворота. Остальное ну, нам дается сложнее. Сегодня нападающие снова не забили ни одного мяча, при том, что моментов и ударов по воротам, сейчас там принесли статистику, 38 ударов по воротам, это ну, такое не совсем нормальное число. За первый тайм только 22 удара было, при этом забивал Снежко. Поэтому не знаю, чем связано, вряд ли это связано с тем, что у них кто-то пропускал. Это обычная наша картина в домашних играх то, что футболисты в завершающей стадии атаки неправильно ставят ногу, голову, это не доработка тренера все-таки? Конечно. 38 Конечно, это не доработка детского тренера.